Всем здорово! Мы снова приехали в лес. И сегодня будем готовить вкусный хлебушек, запеченный в этой вот яме. Ямы пока нет. Сейчас приступим к ее раскопкам. И все покажу, все расскажу. Поехали! Вырыли вот такую вот немаленькую ямку. Немного здесь все упрессовываем. Стенки обваливаются, грунт песчаный. Ну, ничего страшного. Одна ямка готова. Сейчас вот здесь прокопаем вторую, чуть-чуть поменьше глубиной. И соединим их маленьким проходом, для того, чтобы там была тяга. И костер будет хорошо разгораться. Сейчас все увидите. Самая легкая позади. Две ямки вырыто. Теперь вот здесь их нужно соединить внизу маленькой траншеей. А это самое сложное. Сделали небольшой апгрейд нашей ямки. Так будет лучше заходить кислород. И нашли новый инструмент. И сейчас будем пытаться достучаться. Ну что ж, спустя 15 или 20 минут работы, так называемый костер разведчика готов. Вот такая штука у нас получилась. Сейчас будем поджигать. Готовили немного дров. Выбираем для начала сосновые. И загружаем их в нашу чудо-печь. Так. Так. И это чего я боюсь, что грунт песчаный, и когда он хорошо начнет нагреваться, возможно, обвалится наша перегородка. Это будет очень нехорошо. Ну что, приступим. Гори полыхай. Тяга пошла реактивная. Чуть брови все не сжег. Главное, следите, чтобы не загорелись листья. Тяга идет как надо, дровишки разгораются. Поддувальце работает. Все как положено. Пока наш костерчик разгорается, сделали здесь еще одно небольшое костровое место под сковородочку. Сейчас немножко сполоснем и начнем приготовление. Поскольку камушки небольшие, высота небольшая, возьмем какую-нибудь палочку и пророем здесь небольшое углубление, чтобы получилась небольшая ямка для дров. Для сегодняшней вкуснятины нам понадобится досточка, нож, да и в принципе все. Конечно, не все. Вот так, у нас тут куриная грудка, вершки, берем как можно жирнее,
зеленушечка, лучок, болгарский перчик, сыра, грибочки, шампиньончики, других пока нет, черный перчик и чуть-чуть соли, капельку. Чикс, чикс. Так, что еще? Чесночок. Ну и самое главное, Семен. Знакомьтесь. Потом покажу, что с ним будем делать. Сеню пока отложим. Идем. Грибочки по старой схеме мы просто чмякаем. Не хочу заморачиваться их резать. Делаем вот так вот. Ширды-бырды. Можем ломать, можем шмякать, можем резать. Кому как по душе. Отправляем их на сковородочку. Пускай потихоньку обжариваются. Да ты боё. Грибочки жарятся. Нарежем лучок. Нарежем его мелким кубиком. Уберем сначала лишнее. Ну или не мелким кубиком. Или все же мелким. В общем, как получится. Не забываем подкидывать дровишки в нашу доменную печь. Жар здесь должен получиться неплохой. Все, пускай горит. Грибочки подгореть не успели. Отправляем к ним лучок. И займемся нарезкой грудинки. Иди сюда, родная. Нарежем, знаете как? Как хотите. Я нарежу как попало. Эту капельку мяса отправим обратно в лоточек. Так, сидеть я уже устал, я немного прилег. Возьмем болгарский перчик, почистим, подъедим лисичкам. Тоже лисичкам. И нарежем перчик соломкой. И добавим его к нашим овощам. Вставать мне абсолютно лень. Делаем следующим образом все. Все будет четко, я уверен. На маленьком плоту. Перчик, конечно, добавить чуть пораньше. Ну, ничего страшного. Пока все жарится, шкварится, приготовим наш хлебушек. Отрежем ему голову. Аккуратненько, приблизительно ровненько. Оп, полдела сделано. Наши овощи обжарились, мы их выгрузили в лоточек. Сейчас добавим немножко олейки. И отправим туда всю нашу куриную грудку. Пускай обжаривается понемножку. А мы пока будем продолжать заниматься хлебушком. С хлебушком проделаем следующие манипуляции. Голову мы ему отрезали. И теперь вырезаем всю мякоть. Опа, падает штатив. Вырезаем всю мякоть. Делаем это так, чтобы не повредить дно, которое я уже, по-моему, повредил. И не повредить стенки.
делаем такое углубление в нем. Мякиш не выбрасываем, мы его дадим птичкам. И прокапываем вот здесь такую ямку. Хлебную крошку оставим птичкам здесь. Вот так все, я думаю, они не расстроятся и все покушают. Из хлебушка должна получиться вот такая вот штучка с крышкой. Пумс. Пумс. Так, наш хлебушек мы замотали вот таким образом в несколько слоев фольги. Я думаю, все уже прекрасно догадались, для чего. Все правильно, чтобы пришельцы не прочитали мысли хлебушка. Поэтому заматываем его в фольгу. И скоро будем запекать. Мы это все чудо посолили, поперчили и заливаем все сливками. Не жалеем, но и не перебарщиваем. Нет. Наши сливки практически выкипели. Курочка практически готова. Добавляем сюда заранее обжаренные овощи. Все это тщательно перемешиваем и тушим еще минут 10-15, пока не испарится практически вся влага. Ну, выглядит это уже очень и очень вкусненько. Можно даже сделать вот так вот. Почти готово. Зажарочка наша полностью готова. Отправляем ее в хлебушек. Вся она, скорее всего, как всегда, не влезет, но ее можно покушать и отдельно, будет очень вкусно. Трамбуем от души, ведь это ландыши. Да, к сожалению, вся, наверное, не влезет. Маловатый хлебушек. Хотя, может быть, или влезет. Упс. Не, наверное, хватит. То разорвет его. Сверху укладываем сырок. Еще сырок. Сырка много не бывает. Еще сырок. И еще сырок. Перчик. Накрываем все это нашей крышечкой. И сверху накрываем. Аккуратненько опускаем наш хлебушек в ямку. Туда мы уже опустили камни. Жар очень сильный, поэтому надо сделать это очень быстро. И это очень непросто. Хлебушек установили. Будем надеяться, что он не упадет. Так, теперь засыпаем вот эту дыру. И закрываем ту дыру. Что, Атовченко. Достали мы наш хлебушек. Посыпали зеленушечкой. И можно приступать. Сыр странный какой-то, не расплавился особо. Поехали дальше. Всем приятного аппетита. Мне надо сейчас умять буханку хлеба с мясом. И поеду домой спать. Все. Кому понравился такой видос, пиши, ставь лайк, комментируй. Давай советы, конечно. Ну и счастливо.